Я сегодня села в машину, на улице было минус 12, но солнце светит, как будто бы май месяц, и как будто на улице тепло и хорошо. Ребятки, всем привет, вы смотрите канал Ирэн Влади. Мне попала новая вожжа под хвост, или кто там обычно под хвост попадает. В общем, короче говоря, у меня снова руки чешутся заняться ремонтом, но в этот раз не в квартире у себя, а в офисе, в своем кабинете, где я собираю бьюти-боксы. Я в Инстаграм наткнулась на фотографию, в которую просто влюбилась, и я прям вот так сделала кулаком своим маленьким женским по столу и сказала: да, Коля, этот офисный стиль, такой классический, избитый, который уже давно просит на самом деле обновления, да, Коля, он будет вокруг меня. И когда, как не сейчас, подумала я, и решила, что затею я ремонт и обновлю свое пространство, рабочее пространство. Фотография лофтового дизайна, то есть ничего такого особенного. Белая кирпичная стена. Ну, лофт, он для меня все-таки немножко такой пустоватый, холодноватый, офисный, в общем, вполне себе стиль, но если взять лучшее из лофта, конкретно вот эту кирпичную белую стену, она также часто встречается в стиле Прованс. Что получится, одному богу известно. Я сейчас приехала в Евродекор взять себе ламинат, то есть с обоями уже понятно, там уже все заказано, мне нужно подобрать теперь пол, потому что там пол не то, что надо. Сейчас подберу по цвету, и вас, соответственно, хочу сделать свидетелями до и после, как это было до. Офисный вариант, который давно просит обновления, косметического ремонта как минимум, и что там будет после, я и сама не знаю, но что-то очень должно получиться светлое, очень просторное, очень нежное, замешанное с всякой вот нежнятинкой, женственностью и все прочее. Пойдемте выбирать ламинат. Идем в Евродекор. Отсюда же были эти обои. Сейчас надо напольное покрытие подобрать. Ламинат. Я хочу ясень какой-нибудь фактурный. Сейчас я вам покажу эти кирпичики красивые. Вот они. Лофтовые, красные, серые. Это новая коллекция. И вы представляете, это делают в России. Очень реалистично смотрятся вот эти розовые кирпичи персиковые и вот эти красные. Просто, мне кажется, реалити. Но я выбрала вот эти белоснежные. Мне нужно светлое пространство, и сейчас надо к ним выбрать ламинат. 1499 рублей стоит один рулон. Одного рулона хватает на 3 полотна. Еще я вам хотела показать вот эти мятные. Тоже очень красивые в цвете Тиффани. Ну, лавандовые вообще не обсуждаются. И еще вот эта клетка. Никому не напоминает ничего знакомого. Тоже новая коллекция, тоже шикарно смотрится. И вали кирпичики. Сейчас еще вам хотела показать. У нас там в офисе есть кофейный уголок, и мне пришла в голову идея поклеить туда вот эти обои. Конкретно туда, прям в этот кофейный уголок, там, где стоит кофемашина и все кофейные принадлежности, где гостей кофе угощают. Но это прям Прованс в чистом виде. Но мне очень хочется туда эти обои поклеить. Хорошо будет смотреться. По обоим все понятно, все оформлено. Я сейчас иду смотреть ламинат. И ламинат я хочу какой-нибудь такой фактурный белый ясень или что-нибудь такое очень с прожилочками и спокойного светлого цвета. Вижу похожее что-то на то, что мне нужно. Вот эта мне фактура очень нравится. Так, разрешили мне снять образец и приложить к ламинату. Мне кажется, что вот этот с сучками и задоринками дуб подойдет просто идеально. Я даже ничего другого больше смотреть не хочу. Я хочу вот этот ламинат фактурный. Я когда розовую коробочку делала, я сюда приехала и попросила, чтобы у меня вот этих обоев отрезали маленький кусочек. Я думала, что я на них буду делать выкладку. Вот это новое, этих коллекций еще не было. Вот так появилась самая первая. И вот так смотрится этот покров розовый. Просто буйство цвета. И вот здесь вот я всегда на эти блестючки любуюсь. Мне очень нравится, как переливаются эти блюмариновые со стразами, которые идут. Красиво очень смотрятся.
Для вас это как бы день-два. Для нас это прошло, сколько? Больше недели прошло, потому что все ждали, все подвисли на ламинате. И немножко задержался ламинат. Невероятно красивый. Я просто на него смотрю, и я думаю, как вот я не промахнулась, как я прям в точку попала. Все началось с поста в Инстаграм, где были выклеены вот эти кирпичики, новая коллекция лофтовая у Евродекор. И я прям загорелась. Я подумала, что у меня уже мой кабинет конкретно рабочий давно... О, господи, здесь, конечно, на заднем плане. Ну, ремонт, это же нормально, мне кажется. С обоями все было очень быстро и легко. Я сразу же выбрала белоснежный. Мне хотелось раздвинуть это пространство, сделать его светлым, широким. И потом я решила, что уж если делать, то делать все. И был выбран этот красивый ламинат. Вот он задержался. Сегодня мы его начали укладывать. Я думала, что мы уложимся за один день. Нет, в общем, вот этот вот кусочек, вот его будем доделывать завтра. Плюс мы сняли двери, их надо там тоже, в общем, подпиливать снизу, потому что уровень пола поднялся, теперь не закрывается дверь, нужна болгарка, ее нету, вот из-за этого все застопорилось. Завтра привезут инструменты и уже доложим вот это до конца, вон там все доложим, и плинтуса, и потом самая сложная часть — это мебель, потому что это все я хочу продать, и я хочу сюда все новое. Мне нужно кресло какое-нибудь красное, прекрасное, мне нужен хороший сборочный стол, мне нужны красивые новые стеллажи, я все хочу новое, потому что новая метла по-новому метет. Какой ламинат я выбрала? Я сразу, в принципе, я и хотела очень такой с сучками и с задоринками, чтобы он был очень фактурный, очень живое дерево напоминал. Я почему-то думала, что ясень я хочу. Я очень была нацелена на ясень. В итоге я выбрала дуб. Забыла, как называется. Оставлю внизу тоже всю информацию. Немецкий ламинат. Смотрится шикарно. Очень красивый. Вот эту вступительную часть тогда я пока что заканчиваю. И уже вторая часть этого ролика будет, когда мы все здесь закончим, все отсюда унесем. И, может быть, что-то новое принесем. Потому что планы громадила. Я хочу в уголок, чтобы никто не уволок, и диванчик красный поставить, и маленький кофейный уголочек я хочу сделать, и светильники мне хочется здесь поставить. Ну, в общем, я хочу обуютить тут, чтобы здесь можно было жить. Да, пока на этом все. И уже через склейку я к вам вернусь с обновленным пространством. Через склейку ролик я завершать, наверное, не смогу, поэтому ничего я не склеиваю, я просто делаю досъемку и заканчиваю ролик так своей болтушкой, а роликов будет в итоге 2 по обустройству моего кабинета. Что я хотела сказать? Сломалась кофемашина, машину увезли в ремонт, это значит, кофейный уголок ждет своего часа. По мебели тоже, мебель ждет своего часа, ее тоже нужно заказывать отдельно. Я полазила по интернету, посмотрела белый стол нашла, кресло тоже нашла, но вот белый стол или все-таки деревянный стол, потому что если это Прованс, а мне все-таки Прованс очень близок, то хотелось бы заказать деревянную столешницу, просто в размерах деревянные стеллажи, и чтобы дерево еще больше утеплило это помещение. Ведь имитация стены кирпичной, я уже сказала, что это может быть как лофт, так и Прованс. Вот первая фотография, которую я увидела, это был красный кирпич, красная кладка, и это прям лофт-лофт, безусловно, и там вообще вариантов нет. Я полезла, посмотрела лофтовую мебель, это железо и дерево. Мне не очень нравится тема железом, то есть это мебель, исполненная в железо плюс дерево. Не хочу железо, хочу только дерево, поэтому, скорее всего, все-таки это будет Прованс. Ну и тем более у меня белоснежная стена, там уже можно спокойно все это дело опровансить. Что я, скорее всего, и сделаю. По поводу имитации кирпичной стены, самый простой вариант — это, конечно же, обои. Я на YouTube нашла ролик просто потрясающий, как замешивают смесь ротбанд, штукатурка, плиточный клей. Все это замешивают, а на стену тонким скотчем делают разрисовку в виде кирпичной кладки. Дальше все это прям на скотч этот разлинованный наносят эту смесь, дают ей чуть-чуть высохнуть, потом снимают, сдирают этот скотч, и остается этот рисунок в виде кирпичной кладки. Очень красиво смотрится, но, на мой взгляд, очень энергозатратно. Самый дорогой вариант, по-моему, это купить вот эту декоративную плитку в виде кирпича, нанять плиточника, чтобы он все это уложил дорого. Поэтому, конечно, обои — это прям вообще самый лайтовый вариант. Мы поклеили их моментально, стоят они недорого, выглядят они очень хорошо. Делаешь 2 шага назад, прям вообще не отличить, что это реально кирпичная кладка. Короче, мебель будем заказывать вместе, ждать ее будем вместе, расставлять ее будем, скорее всего, вместе. Все вам буду это показывать уже в следующих роликах. Подписывайтесь в Инстаграм, туда идут первые фотографии, первые новости. И увидимся в следующем ролике на YouTube. Всех вас целую. Ложусь спать, потому что время 1 час ночи, уже просто засыпаю на ходу. Пока.